Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Мужчина. О чем кричит его душа? Что он держит в себе? И что разрывает его сердце в клочья? Позовем его. Попросим раскрыть душу. Попросим рассказать о своих страхах, о своих переживаниях, о своем стрессе. И если тема вам интересна, пожалуйста, загадайте на своего мужчину, представьте его, назовите по имени, так и спросите, о чем кричит его душа. И давайте будем смотреть. Надеюсь, вы все настроились. Я попрошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Пусть высшие силы водят моими руками, пусть откроют нам то, что сейчас от нас скрыто. Пусть позволят узнать о том, о чем желаем. Ух ты! Сложно. Сложно. Читать сложно. А ваш мужчина надорвался. Надорвался в своей боли. Девчонки, вот кто загадал мужчину, прям 100% внимание на его здоровье. Здесь мужчина под тяжестью каких-то стрессов, под прям каким-то, ну не знаю, прям под каток попал какого-то стресса и переживаний. У него проблемы со здоровьем могут быть. Серьезно, это кроме шуток. Здесь особенно вот, да, сердце, не дай бог, да, вот эти все нехорошие штуки, которые могут возникать. То даже у молодого мужчины могут быть уже какие-то патологии в этом плане. Я не доктор, я не делаю там диагностика на здоровье, и я не даю рецепты, но я вижу, вышло сердце его, и сердце с дыркой, понимаете? У мужчины сердце с дыркой. То есть в прямом смысле слова может означать, что у человека какие-то нарушения в работе этого органа. Поэтому обращаем внимание, если он стал бледненький, синенький, плохо спит, и прочие другие вот какие-то малейшие, да, аномалии в его поведении, девчонки, за руку, за ногу, на себя, на плечо и к врачу срочно. Вот это обязательно. Даже если будет отбираться, не знаю, там усыпите его, но ведите его к врачу, покажите специалисту. Здесь мужчина просто уже себя загнал. Вы меня простите, но это действительно страшно и тяжело. Вот прям даже мне читать эту информацию. Не дай бог, конечно, песок нам показал, предупреждает, значит, можно что-то сделать, можно что-то поменять. Девочки, вот как хотите. Если заказали на случайного мужчину, вернее, загадали, то, ну, тут, понимаете, тут все равно нужно с ним поговорить и, может быть, как-то его уговорить, что ли, да, пройти обследование. Здесь мужчина загнался в прямом смысле слова. Что я здесь вижу? Вижу, что у него, ну, во-первых, энергетика какая-то вот уже, знаете, не то чтобы в нолик, уже в минус движется. Очень слабенький идет он. У него совершенно, знаете, вот если дотронуться, то холодненький будет, да, не теплый, вот как обычно люди, есть горячие, теплые, а этот уже прям как холодненький, потому что песок, ну, невероятно холодный, от него прям вот холодом веет. Так, еще. У человека явно вот такое состояние, у него что-то болит. Внутри болит, да, вот как что-то сжимается, и у него иногда вот как дыхание перехватывает. Если он еще и курит, девочки, ну тут вообще беда. Поэтому мужчину этого нужно спасать. Вот, сразу песок показал прям в центре, поэтому сразу вам говорю, не дай бог, да, лучше, как говорится, перебдеть, чем недобдеть, серьезно. И я не шучу, правда не шучу. Здесь вот кто-то загадал мужчину, который вот прям на ниточке, понимаете, уже на ниточке. Скоро волосинка придет. Ну, а дальше сами понимаете. Не дай бог, пусть в песке и остается, конечно, но я вас предупредила. Так, следующий момент. Этот мужчина какой-то
ну, знаете, как замороченный, что ли, как правильно сказать. У него какое-то узкое видение ситуации. Либо, может быть, какое-то предвзятое отношение к семье, к женщине, к тому, как должна строиться семья. Вот он то ли воспитан, может быть, так, то ли он как будто бы пытается все время доказать вам, что он мужик, что он там классный, перспективный, ресурсный, что он лучше знает, что он авторитет. Вот у вас какие-то бадания с ним происходят. Он понимает, что он не прав. Знает, что он не прав, знает, что нужно вести себя по-другому и хочет вести себя по-другому. Но как только доходит до дела, в него как будто бы сатана вселяется, и он начинает вот это вот, знаете, пакостить, против шерсти идти, да, как-то вот начинает себя вести, вот цепляться, ковыряться, грубить, хамить, да, вот такое вот у него поведение. Либо вообще отключается, вот такой, уходит в игнор полный, да, отключился, с ним не поговоришь, ничего, сидит перед тобой просто каменная статуя, да, нет, не каменная, деревянная, да, можно там стучать и эхо слышать. Вот такой человек. Знает, плачет. В эти моменты просто плачет. Каждый раз себе говорит: дурачина, зачем же я так поступаю? Что же я за осел такой упрямый? Ну почему? Я ведь решил. Да, она права. Она моя женщина. Она моя любовь. Она моя девочка. Почему я так себя веду? Ну вот не может он побить этот барьер, понимаете? Вот что-то такое подлое и противное в нем существует, что не дает ему быть настоящим. Вот, девчонки, я сейчас, наверное, удивлю вас многих, но я вам скажу так. Душа у этого человека теплая, светлая, добрая, он страдалец по жизни, да, ему всегда кого-то жаль. Он такой, знаете, вот как это, рыцари, да, описывают там героя вот этих вот положительных сказках. Вот он такой. Понимаете, котенка, ребенка пожалеет, да, и червячка, и паучка. А вот ему жалко. Этот мужчина, кстати, и плакать тоже может. Но так, чтобы вообще никто и никогда там не то чтобы не видел, даже подумать не мог, что он плачет. Какой-то вот, знаете, вот этот червяк брутала в нем сидит, это не его, это что-то вот наносное, подсадное вот в нем сидит и не позволяет этому человеку быть настоящим. Девочки, он вас любит. Вот вы загадали мужчину, который вас любит. Он страдает. Страдает, видя, как сам своими собственными руками разрушает жизнь и разрушает ваши отношения. Кретинизм, конечно, здесь впереди планеты всей. Знаете, что самое вот противное, что я вижу в этом песке? То, что он не хочет, чтобы ему помогали. Он никогда вот так настроен, да, что никогда я не приму чьей-то помощи. Вот я умный, я все знаю, зачем мне чья-то помощь? Девчонки, если загадали женатого, ну тут вообще как беда в квадрате, да, лучше в кубе. У этого женатого, у него, если еще дети есть, то ему жалко вообще всех. Всех. И вас, и детей, и себя. И тут даже другую женщину. Хотя тут, я так понимаю, много она его тут хлестает. Почем зря. А всех жалко. И он, знаете, вот рвется на части. И ничего сделать с этим не может. Выбор, почему он не делает? Очень просто. Хотел бы быть хорошим, ответственность у него какая-то, да, вот не может он сбросить с себя вот эту ответственность, хотя, может быть, и дети уже взрослые, а его так приучили, либо он сам себя так приучил, что раз ты там, например, женился, все, живи, терпи, значит, твое счастье, оно последнее в очереди, да, надо ради других, ради семьи нужно делать. Ну, такой вот он человек. Осуждения, кстати, боится. Хотел бы, чтобы его вот именно мужиком считали, настоящим, чтобы там говорили, вот мужик пошел, да, а не там изменщик, либо там гулёна, либо слабак. Вот этого он очень боится. Значит, у него, кстати, может быть в окружении, может быть воспитание в семье такое было, да, и родители, если живы, они его прям давят вот этим вот всем нравоучением, да, прям к земле его давят. Понимают, что они делают неправильно, но какие-то у них свои там, не знаю, заморочки, поэтому они так поступают. Может быть, друг у него такой есть, который его постоянно вот этим вот ковыряет, да, как подбадривает, скажем так. Здесь достаточно сложно, очень сложно.
Он какую-то вину с детства чувствует. Вот какая-то вина на нем есть. Я не могу сказать, что это, он этого не показал. Это какой-то, вот знаете, как черная дыра, да? Он никак от нее избавиться не может. Вот если бы вашего мужчину, да, на вот эту вот, на разговор вывести и узнать вот первопричину, откуда это все пошло, откуда ноги растут, могло бы все быть по-другому, все могло бы поменяться. Но эзотерика, я думаю, вам в этом не поможет. Тут, знаете, главное, чтобы он сам это проговорил, чтобы понял, что там произошло, и отпустил эту ситуацию. Здесь скорее хороший психолог нужен. Вот прям такой, знаете, мастер-профессионал, который может из вашего мужчины вытащить это все, вот это ненужное. Так, чтобы мужчина сам, да, потихонечку ложечкой, да, из себя это все вынимал и выкидывал. Но, девочки, я вижу, что не пойдет. Вот не пойдет и все, не захочет, не пойдет. По крайней мере, сейчас он так настроен. Вот прям агрессивно даже может быть настроен, если вы ему об этом скажете. С вашей стороны, ну, я вижу, что вы женщина положительная во всех смыслах слова, что вы и любите, и заботливая, и терпеливая. Все у вас есть, все у вас замечательно и хорошо. Но вот помочь ему в этом не можете. У него каждый раз безумный стресс, когда вы о чем-то говорите, либо когда ему нужно принимать какие-то решения, какие-то действия совершать. Он просто вот прям весь бледнеет, белеет, и, знаете, как глаза закрыл и вступил в неизвестность. Вот так вот он поступает. Эх, девочки, мужчину жалко. Жалко, что губит свою жизнь. Тут у него еще и якорь в сердце. Что я еще хочу вам сказать? У этого мужчины, да, помимо того, что у него может быть кризис по здоровью, так у него еще какая-то постоянная, знаете, навязчивая идея куда-то убежать, спрятаться, закрыться. Он бы и убежал, наверное, да, но только одиночество очень сильно боится. Вот что еще происходит. Вот это мне тоже не нравится. Он показал, да, он пришел и показал основные части, но то, что основное, да, то, что вот триггер всех этих проблем, то, что вызывает первопричина, он не показывает. Он настолько боится обнажить вот эту первопричину, что его прям, знаете, ему легче, не знаю, покинуть этот свет, чем рассказать о том, что случилось. Девчонки, ну вот если вы в паре в браке, я вижу, что вы будете в паре в браке, тут как бы нету у него мыслей на других женщин, нету. Если даже кому-то говорил, но это был только лишь разговор, хотел вас за живое задеть, понимаете? Может быть, хотел посмотреть на вашу реакцию. Нет, он любит вас, и он такой, знаете, даже может быть брезгливый по отношению к другим женщинам. То есть не пойдет он на вот такие плотские утехи. Это не тот мужчина. Если ваш мужчина гуляет направо-налево, это не про него. Не про него. Этот мужчина, знаете, где может утешение искать? В алкоголе, в каких-то, вот, знаете, допингах, да, в чем-то таком, куда он выплескивает вот этот свой негатив. Кстати, еще скажу, у кого-то мужчина, может, руку поднимал, причем, может быть, даже несколько раз. Вот. Он потом себе какие-то наказания, девочки, придумывал за это. И себя простить не может. Но вот, еще раз говорю, вот такое впечатление, что в нем какая-то вот сущность сидит. Ее нету. Нет, не думайте. Это просто вот как он себя ведет. Вроде вот он ваш любимый родной, и в один момент стал чужим и холодным. Вот это его вот что-то наносное. Как какая-то форма защиты, что ли, идет. Я не знаю даже, как это объяснить. Вот нет у меня вот медицинского, да, этого образования. Не могу объяснить. Не хватает мне знаний и слов не хватает. А те ощущения, да, которые я получаю из потока, но я не знаю, как их правильно обозначить словами. В моей голове нет таких слов. Знаете, девочки, вот что бы ни происходило между вами, и как бы ни сложились ваши, либо складываются ваши отношения, здесь песок, ну тут просто, ну как просьба идет, да, чтобы вы этого мужчину не бросали, не оставляли, потому что он просто пропадет без вас.
Без вашей любви, без вашей нежности, без вашей заботы просто пропадет. И, девочки, обращайте внимание на здоровье, лечите этого человека, спасайте его. Девчонки, спасайте. Вы же не просто так встретились. Вы его должны спасти. Серьезно вам говорю. А многие из вас уже это делают и знают прекрасно, и без меня. Девчонки, все правильно делаете. Все вы делаете правильно. Ваша любовь спасет этого человека. Вот здесь это видно. Видно. Видите, женщина в руках держит мужчину. И женщина дает ему новый путь. То есть женщина спасает своего любимого человека. Мои милые, грустно, печально, но надежда есть. Надежда есть. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.